В такую ситуацию попала и Раиса Даниловна, жительница дома по улице Димитрова. Женщина рассказала, как плохо себя чувствовала, когда из-за задымления где-то поблизости вся ее квартира наполнилась дымом. Дискомфорт я почувствовала от того, что дым где-то часа в четыре на прошлой неделе. Я вышла на улицу, и прошлась в район Орджоникидзе, там было заволочено все дымом. Были теплые дни в это время, люди убирают старые сухие листья и начали их жечь. Но ведь есть у нас закон, который запрещает это дело. В админотделе исполкома женщину попросили указать точный адрес возгорания, но она не смогла этого сделать. В тот день, вспоминает Раиса Даниловна, дул сильный ветер и с легкой руки отважных мусоросжигателей в дыму оказались очень многие улицы. Где жгут, мы не знаем. Значит, выяснять адреса я не собираюсь. Есть у нас люди, которые занимаются в горосполкоме этими вещами. И пусть, пожалуйста, отвечает за свою работу, так сказать. Не лучшая обстановка и на окраинах. С приходом весны начинается дачная жизнь на участках колонии и на макартах. Этой весной готовить дачи под огороды стали даже те хозяева, которые годами не появлялись на своих участках. Заросли камыша, которыми здесь покрывается каждый одичавший клочок земли, попросту выжигают, не принимая во внимание, что дачные участки граничат с территориями лесничества и ландшафтного заказника пойма реки Берда. И огонь, легко перекидываясь на камышовые заросли, причиняет вред местной фауне. Постоянные жители улицы Рудневой откровенно боятся пожаров, которые проходят по самой границе их дворов, могут повредить строение и электропровода. За минувшую неделю с 23 по 29 марта подразделению оперативно-спасательной службы приходилось выезжать на вызовы 10 раз, сообщил начальник горрайонного управления ГСЧС Юрий Сахненко. Все случаи возгорания обошлись без жертв, однако помнить об осторожности стоит всегда, заметил руководитель службы чрезвычайных ситуаций. В последнее время почему-то жители нашего города решили, что Мусор или же какие-то ненужные вещи, которые они убирают после зимы на своих придуманных территориях, проще сжечь, нежели каким-то образом законным, так сказать, его утилизировать. Начало прошлой недели выдалось у нас в городе ветреным и сухим и солнечным. Вот, и все мы обратили внимание о том, что город и его окрестности окутанный дымом в разных районах города. Хотелось бы напомнить жителям города Бердянска, что правила пожарной безопасности в Украине запрещают разводить открытый огонь вблизи менее 15 метров от любых построек и строений. И, пользуясь случаем, я, конечно, хочу обратиться к мэру нашего города. Алексей Анатольевич, пожалуйста, у вас есть люди, которые отвечают за свою работу, у вас есть помощники. Пожалуйста, пусть они работают и выполняют свою работу до конца. А не так, что жители позвонили пожаловаться на то, что э, где-то дымит, весь город стоит в дыму, и никто с горсполкома не видел, как мне объяснили, это туман. Ну, извините, от тумана не будет никакого запаха.